все вот промазал, фонарик даже на башку одел. Вот смотрите, получается, мотаю руль, и звук, ну вообще по ощущениям, как будто не снизу, а вот здесь где-то вверху, короче, больше к рулю, к рулевой колонке скрип этот подходит. Это Aodus литр со скрипом в руле. Была проблема, которую мне, ну, досконально никто не мог подсказать, как исправить. То есть все это было размыто и геморно с разбором квадроцикла полностью. В моем случае, смотрите, насколько тише стал работать руль. Сейчас я покажу, что я для этого сделал. Короче, вот если ты заебался уже этот скрип слушать, то тебе надо послушать тогда меня. Я вот расскажу, как можно его убрать легко и просто, не разбирая весь квадроцикл. Потому что в группах по Aodus мне советовали либо его полностью разобрать, или же смазать как-то волшебным способом, как они там всегда рассказывают, там пальчиком подлезешь, везде все смажешь без проблем, но такого не бывает. Так, салаги квадроциклисты, а ну постройтесь в ряд, и дядя Витя сейчас вам расскажет, как же убрать этот скрип из рулевой колонки, что же я для этого делал. Вообще, мне посоветовали сперва начать со следующего. Если снять бортовую приборную панель, бля, заебал сигналить, себе в ухо посигналь. Короче, суть в чем? Вот здесь два болта идет, раз, два, вот их четко видно, за разъемом, за черным. Вот. Вот фокус есть, смотрим внимательно. Получается, дальше идет рычаг за этими болтами. И у нас есть два варианта решения вопроса. Либо мы смазываем внутреннюю часть, то есть прыскаем спреем, вот где ходит рычаг. Сейчас я покажу. Когда крутишь руль, рычаг будет вот ходить вот тут. И снизу под рычагом есть небольшое отверстие, то есть где он двигается как раз таки. Туда загоняем смазку. Загоняем много смазки. И обязательно рулем вертим, чтобы она проникла. Раз так по 30 можно повертеть. Если эта проблема осталась со скрипом, возможно, у вас нужно смазывать не это место в рулевой колонке. Сейчас я покажу, что нужно смазать еще. И да, забыл добавить. Вот умельцы мне советовали следующее. Волшебники, которые рассказывали, в группах Телеграма, можно открутить вот эти два болта прямо здесь. И туда загнать смазки, и у вас там внутри втулка, получается, идет вот под рычагом, под рулевой колонкой, вот сам где рычаг расположен, который от руля. Получается, втулка, грубо говоря, идет вот за этими двумя болтами. Вот за этими. И эти болты ты можешь типа выкрутить, как они говорят, и загнать туда смазки. Но я вам сразу скажу, что этот метод просто нереален в квадроцикле Aodus. Во-первых, ты не выкрутишь его нормально. Это только волшебники крутят. Так как он очень длинный, он не выйдет. Даже если ты его открутишь, ты потом его сюда хрен нормально прикрутишь. Но это просто нереально. Для этого разбирается воздухан здесь. Потом у нас воздушный фильтр снимается. Вот все пластмассы с воздушных фильтров, вот это все убирается. И мы имеем доступ к противоположной стороне рулевой колонки и можем уже смазать вот с другой стороны. То есть, когда ты сидишь на квадроцикле, вот эту сторону ты промажешь, там, где все эти резинки идут, и у тебя типа не будет скрипеть. Но мне это все равно не помогло. То есть, я загонял смазку через вот этот рычаг, как и говорил ранее. Все. Это я рассказал, как тут система устроена. Сейчас я покажу, как же можно, не разбирая весь квадроцикл, устранить этот ебучий скрип, который занимает по устранению времени очень дохуя. То есть можно, не знаю, реально там весь квадроцикл от начала до конца обслужить, разобрать
все боковые пластики, там, я не знаю, поменять слайдера в вариаторе, там, разобрать вариатор, обратно собрать и так далее. Сейчас я покажу, в чем была причина, и я ебался с этим целый день. Тут даже, блядь, заебешься это показывать. Но, когда ты все это посмотришь и один раз поймешь, это вообще очень просто сделать. Убрать скрип с этого руля в квадроцикле. Вот амортизатор находится. Вот у тебя разобран пластик. Идет вот этот блок управления рулевой колонки. И получается, ты должен вот сюда, конкретно вот в эти места, вот здесь такой пазик, ну и подшипник идет. Ты туда херачишь эту смазку, херачишь и рулем крутишь. Крутишь рулем. Потом телефон вот так засовываешь, где блок управления как раз он пролезет. Вот, конкретно увидишь вот этот подшипник. То есть идет вот этот рычаг от рулевой колонки, входит в подшипник. Тут ни хрена не видно будет сперва. То есть ты ставишь так телефон, например, видишь, вот я показываю, вот, видишь, короче, этот подшипник, но здесь все в грязи обычно, ни хрена не видно. У меня лично так было. Все это чистишь, например, салфеткой, допустим, с маской, там, не знаю, как хочешь. Я салфеткой вот вычистил, и потом сюда также вбиваешь эту смазку, льешь ее, льешь. Я с двух сторон все это делал. То есть я с двух сторон снял пластик специально, чтобы подлезть и каждую сторону этого подшипника промазать. И этот скрип ушел. Не разбирая сам рулевой вот этот весь наконечник, я смог устранить этот скрип с помощью вот такого метода. Если ты не хочешь ебаться 3 дня убивать на решение этого вопроса, потому что разобрать полностью тут все от начала до конца, это целый день займет, как я смотрел. И не факт, что это еще поможет. Вот, можно сделать вот такой легкий метод. То есть начать с верхов, то есть с самого верха квадроцикла, и туда загнать смазку. Потом добавить смазки вот в подшипник. И, покрутив рулем, убедиться, пропал скрип или нет. Вот это будет самое быстрое и эффективное решение, если ты не хочешь разбирать рулевое колесо полностью. Вот такой метод.